Сегодня у нас старинное гадание. Стучит, гремит. Давайте будем смотреть. Итак, стучит. Это случится через 2-3 месяца. Денежное поступление, подарок, повышение или прибавление. Здесь идут финансы. Гремит. Это 2-3 недели. Мои хорошие, здесь у вас, кстати, хорошие перемены в финансовой сфере, в работе и все, что связано с доходами. Поэтому я вас поздравляю. Дверь открывает. Это уже на пороге. Ну, посмотрите, встречайте, готовьте карманы, готовьте мешки, сундуки. Посмотрите, одни пентакли здесь идут. И даже сложно такое вот сделать специально из общей колоды. И сердце успокоит. У вас будут финансы для того, чтобы наконец-то реализовать свою мечту. Либо наконец-то научиться мечтать, и вы будете понимать, что все возможности для того, чтобы это случилось, у вас будут. Я вас поздравляю.